Новые возможности фармакотерапии инсомний. Выступает Бучинский Сергей Георгиевич, город Киев, Институт геронтологии. Ну, уже, я коллегия, уже позволил себе небольшую ферму сделать председателя. Сейчас бы хотел больше внимания сфокусироваться на проблеме фармакотерапии сомнений именно в ангионеврологической практике. Почему? Я сейчас скажу, почему эта проблема является одной из наиболее важных как в плане сомнологии в целом, так и с точки зрения ангионеврологии. Видим, что на сегодняшний день проблема сомнений имеет значимость. Ее лучше всего характеризует несколько цифр, которые я привожу. Например, то, что в среднем где-то свыше трех, одной трети населения развитых стран страдает теми или нарушениями сна. И практически каждый человек, живущий в цивилизованном мире, скажем так, на протяжении жизни имел те или иные проблемы со сном, как минимум один раз. Ну а последняя цифра лучше всего характеризует фармакоэкономическую значимость этой проблемы. В Соединенных Штатах, затрачу эта цифра, насколько я помню, это два-три назад было опубликовано. В год достигает затраты, на конечно, эти затраты не включают непосредственно прямые затраты, то есть на препараты. Подавляющее большинство из этой цифры 100 миллиардов долларов в год сравните эту цифру с, например, с валовым национальным продуктом нашего государства. То есть она по сама по себе, эта цифра говорит о том колоссальном времени, которое несет проблема инсомнии даже для такой мощной экономики, как Соединенные Штаты. Причем интересно, что вот в этой цифре Затраты непосредственно на приобретение лекарств снотворных препаратов составляют чуть более 1% от этой цифры. 99% это непрямые расходы, связанные с потерей трудоспособности, с снижением социальной активности людей, соответственно, с проблемами социально-экономического характера, которые вытекают из проблемы цены. Поэтому видим, что фармакотерапия инсамин является по сравнению с тем вкладом которые нарушение сна yeah. в экономику, является мизерной, но тем не менее в значительной степени адекватный подбор того или иного средства позволяет в значительной степени скажем так, уменьшить или, по крайней мере, снизить тяжесть вот этой вот цифры. Инсомния в англиневрологии, один из наиболее распространенных синдромов, почти облигатный для всех форм ангионеврологии в 90-100% пациентов с инсультом страдают, особенно, естественно, чтобы... в под и восстановительном периоде страдают теми или иные формы нарушения сна. Чуть меньше эта цифра тоже очень значима при различных формах хронических нарушений мозгового кровообращения. Сможем сделать вывод, что нарушение сна – это один из наиболее частых, и хочу подчеркнуть, один из наиболее тяжело переносимых субъективно, но про сторону, я уже говорил синдромов в ангиологической практике. Почему это так? Прежде всего, было доказано в многих что они ухудшают течение основного заболевания, ухудшают восстановление пустынцев, ухудшают течение деструкционного заболевания, сосудистой деменции, и других форм хронических нарушений на снижают эффективность базисной фармакотерапии. Если у пациента выражены нарушения сна, он часто вообще с ним нарушает комплайнс сам по себе. И кроме того, это существенно, наличие синдрома инсомнии существенно влияет на эффективность применения основных препаратов лечения в патологии. Ухудшает психоэмоциональное состояние и способствует развитию депрессивных и тревожных расстройств, то есть снижает качество жизни. Потому что инсомния, особенно в достаточно выраженной форме, как правило, очень тяжело переносится пациенту, независимо от их основного заболевания, и нередко даже более тяжело, чем само основное заболевание И наконец они всегда требуют специфического лечения. Это очень важный момент, на котором я хотел бы сделать акцент, потому что независимо от того, какую область неврологии или медицины представляете, находящиеся в зале представляют, либо врачи в целом. Никогда нельзя смотреть на инсомнии, как на нечто вторичное, фоновое, дополнительное по отношению к основному заболеванию и исходить из принципа, что будем назначать основную терапию, пациент пойдет на поправку, начнет излечиваться, а инсомния пройдет как бы сама по себе параллельно с его выздоровлением от основного заболевания. Это глубоко как бы, ошибочная точка зрения, потому что инсомния не пройдет, какие бы эффективные, скажем так, натропы, вазотропы и другие нейропротекторы не назначали, бы, допустим, в практике лечения того или иного неврологического заболевания, она всегда требует специфического лечения. Только тогда можно рассчитывать на да, какой-либо клинический успех в борьбе с инсомнией. Основные критерии состояния инсомнии. Что, собственно, такое? Прежде всего, хотел бы подчеркнуть, что инсомния, прежде всего и в главную очередь, это состояние субъективной Потому что если никакими полисонографическими исследованиями, как бы объективно не выявлялись те или иные критерии нарушения сна, если пациент сам не предъявляет жалобы на эти нарушения сна. То есть это состояние для него не является клинически значимым, у пациента инсонии нет. Это надо очень четко помнить этот критерий. И в связи с этим главный критерий нарушения засыпания и неудовлетворенность качеством сна. Первый базовый критерий, который вкладывается в диагностику инсонии. Второй, это нарушение должны наблюдаться с определенной регулярностью. Если пациент не выспался, потому что у него был острый стресс раз там, в месяц или раз в полгода, то это тоже не является инсомнией. Засыпание нарушено должно нарушаться не менее трех раз в неделю, по а течение по крайней мере, одного месяца, чтобы можно было говорить о стойке инсомнии в текущей специфической лечении. Очень важный критерий – психологическое состояние страха или озабоченности с иными нарушениями сна и его последствиями. Если пациенту, так сказать, вульгарно говорят то, что он не спит, ему надо лампочки, то у него снова такие инсомнии нету, раз она его не беспокоит, и он себе может полноценно жить, работать, учиться. Это снова-таки не является состоянием инсомнии. Естественно, связанное с этим субъективное плохое самочувствие и нарушение профессионально-социальных функций. То есть то результирующее, которое, в общем-то, лежит в основе тех 100 миллиардов долларов, которые я приводил выше. Лечение инсомнии. Два базовых направление не фармакологическое, которое, естественно, желательно применять по возможности, как, если оно работает, это психотерапия, нормализация образ жизни и так далее. То есть на ранних стадиях развития событий и допустим, какого-либо разового стресса или незначительно выраженного стресса, иногда бывает, суть не иногда, достаточно часто бывает возможность применить нефармакологические подходы для успешного купирования. Но так это возможно, к сожалению, наверное, только в относительно небольшом проценте случаев, при длительном воздействии хронического стрессового фактора, при мощном остром стрессовом воздействии, при возрастных нарушениях сна, а также практически при всех формах инсомнии, в рамках той или иной неврологической патологии мы не можем обойтись без той или иной степени выраженной длительности и мощности фармакологической стратегии лечения Сегодня в мире не которые характеризуют значимость уже применения сотворных препаратов. Видим, что сегодня в мире практически 3% людей постоянно, ну, это можно говорить много или немного, но я думаю, что масштабы земного шара это достаточно большой процент. Поэтому если мы переведем эти процентов, это не жители Новой Гвинеи и Центральной Африканской Республики, это в основном люди развитых стран, то есть для 3% людей в развитых, для развитых стран этот процент, естественно, становится больше. И практически каждый четвертый человек на земном шаре, подчеркиваю снова, периодически применяет различные сотворные средства. Причем чем человек старше, тем прогрессивно увеличивается частота применения. Каким же должно быть идеальное сотворное средство? Ну, идеальное я опять-таки беру в кавычки, потому что он идеальных что не бывает в принципе. Но чем то или иное средство ближе вот, к удовлетворению этих критериев, тем в большей степени может таковым называть. Это прежде всего способность быстро вызывать сон, близкий к физиологическому, что очень важно. Сотворное средство не должно вызывать сон ценой нарушения его структуры, ценой ломки э, его периодичности, его фаз, как, например, работают бензодиазепины, чем я скажу чуть дальше, с сохранением бодрости и хорошего настроения в течение дня. То есть без каких-либо проявлений постсоветического синдрома человек должен лечь спать, проснуться и сказать, что Это идеальный вариант применения сотворного препарата. Второе, это уже так сказать, фармакологические, это клинические критерии, это фармакологические, то есть способность связываться не вообще с какими-либо рецепторами в центральной нервной системе, а конкретно с теми точками приложения, которые ответственны за реализацию фармакологии. Третье, ну, естественно, отсутствие токсичности и взаимодействия с другими препаратами, почему это важно. Отсутствие токсичности особенно важно подчеркнуть для сопорных препаратов, потому что их применяют или, как правило, с точки зрения коррекции стрессогенных инсонений люди, как правило, в целом здоровые, которые очень чувствительны к любым каким-либо побочным эффектам, поскольку они стараются полноценно работать, и для них наличие побочных эффектов является важным фактором отказа от лечения. А взаимодействие это уже ближе, например, к органикологической патологии, потому что естественно, что в любой форме ангороневрологической патологии пациент получает коктейль из тех или иных различных препаратов. И чем меньше снотворные средства вмешивается в фармакодинамику, в фармакокинетику этих скажем, базисных препаратов для лечения антиневрологической патологии, тем, естественно, более прогнозируемое лечение, меньше риск развития нежелательных побочных эффектов и больше, лучше надежды на, надежды больше на лучший результат. Доза эффект, что очень важно. Важно, чтобы сотворные препараты по возможности были линейными. Тоза, четкая была взаимосвязь. Чем выше доза, тем выше эффект, тем да? проще да? подбор дозового режима и опять-таки прогнозируемость лечения. Ну и последних критерий, это таки касающийся безопасности в условиях полифрогнозии, очень важно отсутствие влияния на какие-либо, скажем так, неврологические условно говоря, показатели, не связанные непосредственно с гипнотическим эффектом. А что не должно делать идеальное сотрудничество? тоже очень важный критерий. Не просто каким оно должно быть, но каким оно не должно быть. Оно не должно отрицательно влиять на память, дыхательные и другие жизненные функции. Но ну, на жизненные функции, скажем так, подавляющие большинство снотворных при нормальном, скажем, применении не влияет, а вот отсутствие влияния на когнитивную сферу очень важно, потому что этим грешат очень многие снотворные. Снова-таки вызывать привыкание, психическую и физическую зависимость и синдром отмены. Но вот как я скажу в этом чуть дальше. К сожалению, многие препараты и этим решают полученный эффект. Приводит к рикошетной цене, не должно. Тоже об этом скажу чуть больше. Ну и быть способным вызвать передозировку, потому что мы, к сожалению, знаем, что сотворные препараты это одна из основных групп, которые применяется с суицидальной целью. Поэтому, так сказать, чем меньше возможностей осознанно или неосознанно на прием при повышенных доз препарата, то возможно, должен быть безопасным, является важной характеристикой тюбердоснотворного препарата. А для анги неврологии из всех этих критериев особенно важны вот эти два критерия. Отсутствие постсомнического синдрома и подчеркну влияние на когнитивные функции. И отсутствие минимальной выраженности побочных эффектов, потому что, как правило, из всего этого коктейля в условиях полипрогнозии у пациента и так хватает большинства людей тех или иных побочных эффектов других препаратов. Ну, до недавнего времени практически почти безальтернативные, почти безальтернативные э, снотворные препараты. В свое время препараты, которые эффективны, достаточно успешно на определенном этапе развития фармакологии применялись, где-то вот во втором половине прошлого века, но по мере накопления клинического опыта при применения этих препаратов, были выявлены их серьезные недостатки, которые не позволяют их сегодня рассматривать. Причем хочу подчеркнуть, все бензодиазепины как класс лекарственных средств, даже препараты нового поколения, у которых эти склонность к этим побочным эффектам меньше, но она все равно присущи этим препаратам как классу. Это психомоторная заторможенность, вялость и сонливость. Один из очень важных критериев снижения комплайенса в процессе лечения. Не релаксация, физическая слабость, что нежелательно, особенно в и, Наконец, выраженные когнитивные нарушения один из важнейших недостатков бензолизопина для применения в нейрологической практике. Нарушение координации головокружения, наконец, развитие при достаточно длительном приеме фармакогенной депрессии, очень важный фактор, развитие толерантности и зависимости после, скажем, бывает месяц, бывает два, бывает лучше приема, что, основной критерий, который послужит перевод в этих эти препараты, это для вам, и сложности в прописывании. Синдром отмены четко выражен У ряда препаратов, особенно первых поколений, наличие термогенного действия непосредственно. Ну, наконец, высокий потенциал межлекарственного взаимодействия. все это вместе взятое свидетельствует о достаточно ну, проблематичности применения этих препаратов в неврологической практике. Еще один препарат. Э это ксиламин, достаточно широко известный препарат, который является относительно более безопасными, естественно, чем э, бензодиазепины. Но препарат силы своего воздействия на гистамин, гистаминовые рецепторы обладает в той или иной степени выраженным или по-разному постсоническим подобным эффектом. Естественно, не так, как у димедрола, но тем не менее, в ряде случаев он может быть достаточно выражен. Наличие, опять-таки, за счет своего хоринолитического эффекта, вторая сторона действия соответствующие побочные эффекты, связанные с холеролитическим действием, достаточно широкий спектр показаний в связи с этим холеролитическим действием, то есть такие формы, как глаукома, бронхиальная астма, аденома простаты, желчнокаменная болезнь, очень многие формы патологии, которые часты у людей пожилого возраста и которые затрудняют применение этого препарата в качестве и достаточно выраженный потенциал межлекарственного взаимодействия, особенно с препаратами центрального типа действия. Поэтому каждый раз, скажем, назначает аксиламин, врач должен просчитывать возможные схемы взаимодействия в головном мозге этого препарата с параллельно применяемыми другими препаратами центрального типа действия. Препараты, которые сделали революцию в, в Снотворные препараты, собственно, последняя группа препаратов, так называемые Z-препараты, это запеклон, залиплон, который есть у нас на рынке из золотиден, которого у нас сегодня нету. Три препарата, сколько все начинается в получили такое название, если препараты. Действительно, эти препараты оказались намного более безопасными mm -hmm. с точки зрения потенциала развития побочных эффектов, максимально селективными с точки зрения на конкретные рецепторы в головном мозге, но тем не менее полностью решить проблему эффективной и безопасной лечения цены и не смогли, запеклон, хотя этих этой группы, в той или иной степени также склонен вызывать постсортический синдром, очень часто горечь и металлический вкус во рту, в сочетании с эстетическим расстройством. И при длительном применении снова-таки развивается привыкание зависимости, и даже с этим наркологов получился такой кормин сложной сейчас люди, которые уже не могут не то что спать, а фактически жить даже без назначения. Залеплон – это вот самое краткокороткодействующее снотворное известное на сегодняшний день. Практически вызывает сон в течение 10 минут после приема, но является максимально безопасным, практически не дает постсомнического синдрома, но оно имеет один одно существенное ограничение, но эффективно только в силу срок очень короткого периода полного характерно только при нарушении засыпания. То есть это у той группы пациентов, которые не могут заснуть с вечера, сказать, крутят в голове мысль, на фоне, на фоне острого стресса, да, этот препарат реально работает. Но при, ну, скажем, инсомнии, которые связаны с пробуждением в течение ночи или ранним утренним пробуждением, что особенно частые формы в пожилом возрасте, и в ангионеврологической практике этот препарат абсолютно неэффективен. Более того, он может способствовать прогрессированию инсомнии, потому что если пациент после приема залипового просыпается ночью, то, как правило, он уже не может заснуть до утра и соответствующим ухудшением состояния. Поэтому, когда сегодня, собственно, в анализе разных групп препаратов возникает вопрос, а что же можно, какие альтернативы вот тем всем препаратам, которые я приводил, существуют. Внимание фармакологов, клиницистов все больше обращается к группе препаратов, которые хотя формально не являются снотворными, но тем не менее могут определенный интерес в этом качестве представлять. Это седатики снотворных препаратов. Самые распространенные средства нейротропного типа действия в неврологии. То есть на долю приходится практически до трех четвертей всех назначений препаратов врачами, терапевтами, неврологами и средств действующей национальной искусств наиболее распространенная в мире группа лекарственных средств нейротропного типа действия. Ну, прежде всего эти препараты рекомендуются при наличии то, что называется психоэмоциональный дисбаланс. Раздражительность, беспокойство, напряжение, плаксивость, эмоциональная нестабильность, ну и до недавнего времени нарушение что через запятую, где-то там, одно ну, из дополнительных вспомогательных средств. Дальше я расскажу, что это, насколько эти, это его положение в самом конце вот этого перечня, насколько оно может быть изменено. Но ни в коей мере не следует рассматривать седатики как инструмент лечения тревожных расстройств. Для лечения тревоги нужны соответствующие анестетические препараты специфические. Это очень важно, чтобы понимать, потому что часто седатики назначают для лечения именно тревожных состояний. И когда они оказываются неэффективными, это нередко перечеркивает у врачей положительное мнение об этой группе и ее возможности. Ну, большинство из сегодняшних, ну, наиболее известных популярных седативных средств являются комбинированными фитопрепаратами, тоже не открою Америки, и все это вы их прекрасно знаете. И снова-таки это же тоже вы прекрасно знаете, что основа большинства седативных фитопрепаратов составляет комплекс лидеров. Ну, казалось бы, что можно нового сказать о валерьянке? Старой, доброй валерьянке, которую используют столетиями, о которой, казалось бы, все все знают. Но, казалось бы, далеко не все и далеко не все до недавнего времени о ней знали. Mm -hmm. Хотелось бы подчеркнуть, что, несмотря на то, что валерьянка применяется в клинической практике действительно многие сотни лет, реально медицинский, так сказать, фармакологический этап ее применения обоснованный начался где-то только со второй половины XX века по мере выявления ее биологически активных веществ. И не случайно, что Окончательная расшифровка химического состава корня валерьяны произошла только где-то на рубеже 20-21 века, где-то примерно совпала символически с расшифровкой генома человека. И оказалось, что химический состав валььяна включает в себя порядка 120 различных химических соединений из разных совершенно химических групп. Причем каждая из этих групп действует совершенно по-разному. Одни вещества действуют преимущественно на скажем, снимаю раздражительность, другие вещества обладают более стабилизирующим эффектом в отношении психоэмоционального дисбаланса, третье вещества влияют на процесс Мы видим, что в химической точки зрения тут и эфирные масла, иридоиды, и ридоиды, алкалоиды, и самые различные компоненты. То есть очень сложные и поликомпонентные компонентные в плане фармакологических эффектов различные вещества. Это еще совсем недавно открытый в патриаты, и других, я не буду подробно останавливаться. Хотел бы подчеркнуть, что все эти группы препаратов, они очень интересны с точки зрения фармакологии, с точки зрения своего влияния на ЦНС, кстати говоря. В деталях, каждая, в механизме действия каждой из этих групп на главном до сих пор еще полностью не зашифровано. Многих я уже говорил. До недавнего времени светивные препараты не рассматривались mm. в качестве реальных инструментов как гипотетики. Почему? Да потому что вот эти вот все, те препараты валерианы, которые до недавнего времени широко применялись, экстракт валерианы, маленькие жёлтые таблетки, хорошо вы знаете, настойки валерианы и так далее. Их основным минусом было то, что в каждой из этих таблеток, в каждой капельке вот этой валерианы, не было проведено, а технически было невозможно определить реальную дозу тех или иных биологически активных веществ. Условно говоря, вот пациент накапал себе 15 капель, в 10 каплях одна концентрация одних веществ, у остальных 5 каплях другая концентрация веществ. Поэтому у одного пациента эти таблетки или, скажем, капельные приемы реальные мог вызвать эффективный киснотворный эффект, а у кого-то он никакого эффекта не вызывал. То есть элементарная проблема фармакологии дозировка тех или иных компонентов, особенно в зависимости от достижения того или иного эффекта, то недавнее время было абсолютно не решено. И вот в последнее время, кстати, на отечественном нашем предприятии, Борщеговский химико-фармацевтический завод в Киеве, который известен давними сотрудницами в производстве препарата Валерьяны, была такая цель в известном мире достигнута. С помощью применения современных и в известном мире в технологий была достигнута возможность получения лекарственного препарата, который содержит не просто валерьян в целом, а конкретным, конкретные вещества, которые обладают максимальным влиянием на основные механизмы патогенеза, нарушений сна в головном мозге, создать максимальную концентрацию этих биологических веществ в рамках конкретной лекарственной истории. И итогом создания этого препарата с помощью специфических методов и явился препарат метаболен, который не так давно у нас появился. Этот препарат содержит не просто валерьяну, а содержит в комплексе вместе с мятой. Почему такое сочетание является оптимальным, я расскажу чуть дальше. И этот препарат как раз и интересен тем, что впервые с помощью валерьяна, содержащего препарата, появилась возможность не просто применять одно из седативных средств, применять препарат с направленным, выраженным, мощным, снотворным эффектом. Собственно, комплекс валерьяны, гипофильный комплекс валерьяны и яды, не просто это абстрактно, а он сводится к следующему, что как не просто валериана, а конкретно ее биологические вещества, и из группы, прежде всего, э, валепатриатов и сельских обладает специфической активацией гамфатической медиации, основного тормозного медиатора в центральной нервной системе, ну, если это действие свойственно скажем, большинству седатих и деносиолитиков, то такие механизмы действия, например, как стимуляция тормозных аденозиновых рецепторов не свойственно ни одному другому седатику и ни одному другому чипсотворному препарату. это очень важный механизм активации аденозиновых рецепторов это очень важный механизм в реализации гипнотического эффекта. Потому что у пациентов с инсомнией аденозиновые рецепторы резко их функция ослабляется. И, наконец, третий эффект наверное, это единственное биологическое активное вещество основки урепатриаты, которое, за исключением самого мелатонина, обладает стимулирующим действием в отношении синтеза мелатонина, то есть основного гормона, регулирующего цикл сон и основного гормона, который отвечает за наступление сна. Видим, казалось бы, какие уникальные и интересные механизмы действия свойственны такому широко известному компоненте, как валерьяна. Ну, а мята, она, известно, известной мере, дополняет эффекты валерьяны. Во-первых, она другим путем обладает, другой механизм действия, снова такие активирующие в отношении геометрической медиации. Обладает модулирующим действием в отношении холинергических и моноэнергических процессов, которые также задействованы в механизмах развития инсомнита подробно об этих механизмах не буду говорить, но они, тем не менее, ослабление этих процессов играет важную роль в развитии нарушений сна. Ну и, наконец, сопутствующее спазмолитическое действие, особенно оно если если инсомния развивается на фоне тех или иных спастических реакций, скажем, сосудистого или гладкомашечных пирога. То есть сочетание валерианы и мяты с точки зрения нейрофармакологии представляется оптимальной фармакологической комбинацией. Какие же сомнологические эффекты от применения данного Прежде всего, это улучшение качества сна. Вспомним базовые критерии для идеального теплого средств. Уменьшение периода засыпания и количества ночных пробуждений, ощущение удовлетворенности сна. Важнейший критерий для любого гипнотика, достигающийся применения того Второе – это оптимизация структуры сна, удлинение фазы глубокого сна. Чаще всего ощущение у пациентов недосыпа, некачественного сна, Вялость утренней вялости связана с сокращением фазы глубокого сна, которая отвечает за достижение максимального отдыха во время сна. И именно миновален способствует оптимизации структуры, то есть удлинение фазы глубокого сна нормализует сон в целом. Третье – это отсутствие постсонического действия в тех, но, естественно, подчеркиваю, в вот терапевтических дозировках. Конечно, если вы глотать пачками, эффект будет совсем другой. То есть отсутствие жалоб на внутренние ребята слабость, это можно сделать боль, и отсутствие психомоторных и, что очень важно, когнитивных изменений. Это в отличие от бензодиазепинов и Z-препаратов не, не оказывает никакого влияния на когнитивность. И, наконец, отсутствие самотогенных и психогенных побочных эффектов. По характеристикам безопасности можно приближающихся к оптимальному. Преимущество перед бензодизепинами, ну, прежде всего, намного больше широта терапии, действия, то есть возможность применения и как седатик, и как собственный гипнотик, и при снятии сопутствующих вегетативных нежелательных проявлений, отсутствие нежелательных когнитивных и психомоторных нарушений, отсутствие постсомического синдрома, важнейшие критерии для гипнотика, возможность полноценной социальной активности, то есть никаких после приема приват, никаких ограничений по э, полноценности, скажем так творческой ну, социальной деятельности нет. Отсутствие привыкания и зависимости, даже длительные курсы применения валерьяна, но показано, не вызывает никакого привыкания и зависимости. И, наконец, безрецептурная форма данного препарата. Типа. В плане безопасности, снова-таки, максимально близкое удовлетворение критериям идеального гипнотика, отсутствие клинически значимых побочных эффектов, за исключением, подчеркиваю, индивидуальной непереносимости. Такие люди, естественно, есть, но какие-то любого другого препарата. Но таких случаях, кстати, к счастью, весьма ограничено наличие такой индивидуальной непереносимости. Отсутствие риска передозировки снова таких в терапевтических дозах и отсутствие потенциала межлекарственного взаимодействия. То препарат может безопасно, полностью подчеркиваю, безопасно применяться в комплексе с какими-либо другими препаратами нейротропными либо соматотропными. Инструментами. Ну и заключая свой доклад, хотел бы привести высказывание известного канадского исследователя профессора Марта с этой проблемой о том, что это очень важно. Хотел бы, чтобы вы, может быть, вынесли из моего доклада сегодня, что современные седативные средства на них взгляд серьезно изменился за последние годы, вот после расшифровки генома глериана, если можно так сказать. Современные седатики являются значительно большим, чем просто успокоительные травки, на которые нередко сегодня смотрят многие клиники потому что с их помощью удается решать важные клинические проблемы. А инсомния – это именно и есть такого, одно из важнейших сегодня клинических проблем. Если с помощью современных седативных средств удается внести серьезный вклад в решение этой проблемы, значит и препараты заслуживают к себе гораздо большего внимания. на этом я благодарю вас за внимание. Спасибо